Детей после 9-11 классов электрогазосварщик, электромонтер. У нас шахтерский город Днепрорудный, машинист подземного электровоза, горнорабочий и повара. Значит, дети, которые приходят к нам в лицей, это в основном дети из неблагополучных семей и неблагополучные именно дети. Потому что то, что мы видим, когда вот собирается первый курс 1 сентября, у нас у всех становится волос дыбом. Я сама учитель истории. И как бы у меня, я работаю пять лет, и вот пять лет я пришла работать в училище после школы, и меня поставил директор перед фактом. Вы ведповедаете за газету. Я, честно, занимаюсь археологией, это история родного края, но я никогда не занималась газетой. И вот мы все по крупицам. Я привезла там за год, за учебный год все номера, и на самом деле вот эти пять лет работы... То есть вся жизнь лицея отражается в нашей газете. Тоже было очень много экспериментов, но я вам скажу, что ни на один какой-то там семинар, куда-то мы не ездили, ни на какие школы тоже не ездили, потому что все финансы. И дети у нас тоже какие-то, ну особенно, им сложно даже некоторым из них написать свое имя, фамилию, а статью это вообще особый дар надо уметь. Но приходится направлять, сейчас у нас эта газета является как бы, это Ученическая рада ну, украинского языка. И э, вот в этом году, мне хочется похвастаться, мы организовали дважды в музее э, выставку Периодики за 1888 год. И всем детям, и осветили это в прессе, там тоже в статье есть фотографии, и все учителя, и даже весь город наш 20-тысячный, он посетил, ну нельзя сказать, что весь, а многие я знаю об этой выставке, и ребята познакомились с прессой, которая была более 100 лет назад. Это журнал «Нива», мы выложили именно рекламу того времени. Все удивились, что рекламировали более 100 лет назад то, что рекламируем сейчас в газетах и реклама коньяка Шустов, и лечение венерических заболеваний, и худеем, и увеличиваем грудь. Ну, то есть на самом деле это интересно было, какая газета была в то время и какая газета есть, какая пресса есть сейчас. Дальше. Все, что происходит в лицее, все, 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 это отражается в нашей газете. И уже можно смело сказать, несмотря на то, что да, нам помогают, нам помогают преподаватели, мастера, операторы компьютера набора, которые ведут как бы, ну, работу, да. А вот я продолжаю и совершенно на общественных началах. Вот у меня ставка истории, музей там тоже почти на общественных началах, и вот эта вся газета, это совершенно все на общественных началах. Мало того, что ни на какие, когда речь идет о поездке куда-то, вот то, что вы присылаете рассылку, даже речи не может быть. Нема финансов. Все. И точка. Надо же было депутату задать вопрос. Нет, я... У него очень большая любовь к русскому языку. Вам нет. скажут ответ. Создавайте нет. школьный я знаю, что парламент. парламент. Да, у нас есть вы... свой парламент, парламент. И хотелось бы всем вам здесь собравшимся а, пожелать я... на самом деле... Вот этого вот бодрости духа, желания что-то делать, несмотря Ой. на наши все. Он За... у нас, бодрость, духа у нас есть, детей мы любим, газеты мы делаем, вот делаем и будем делать. Делаем, да. Потому что власть меняется, а дети остаются. Да. А мы живем ради детей. Да. Мы свою жизнь отдали нашему будущему. Жалко, конечно, что так вот быстро ушел депутат. Да. Мы могли бы Но... его спросить. Потому что Но... сейчас здесь женщины. Он бы не ответил Вороняты. нам на вопросы. В основном женщины, которые на своих хрупких плечах несут это, это, эти ростки будущего. Так я говорю. И мало того, нам еще увеличивают пенсию, а мы добровольно, добросовестно работаем. Это не пенсия, а тебе... возраст. возраст. И спасибо Яночка, вам большое, что это как глоток чистого поведения. Угу. Когда я директору говорю, а как же вас менять, Татьяна Павловна? Висим у вас один". вы угу. меняете, а как если бы я захворела, а это я должна поехать и послушать. Угу. Там уже мне не было не так интересно, но мне было вот интересно коллег послушать. И поэтому... Собирайте нас почаще. По чаще. нас почаще. Давайте на мастер-класс. Мы будем очень счастливы. Так, конечно. На энтузиазм. Спасибо да. да, только не о любви. Все правильно к русскому. Мы его и так любим. И тоже хватилось, тоже хватилось еще. Раз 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 больше украинской мовы, коллеги. Послушайте, по по Детей наших мы должны учить украинскую да. мову. Я сама да. не а очень уже разговариваю, но я очень-очень хочу, чтобы у нас в Украине были почти украинские мовы. Это можно? Так,

Ну вот точно так, як опираються, ущемляються право русськоязичного населення. Точно так опираються право українськоїзичного населення. Сто процентів. Я сама українка, ми живемо в селі. мы на Україні я не маю. Ну, ви розумієте, я відчуваю це, що я згодна. І ми видаємо газети української мови. І треба отак, от я ну, дуже хотіла, сп... Я дуже хотіла. хотіла запитати, як ви спілкуєтеся з... Ой, вибачте. Да. Дуже хотіла запитати, як ви спілкуєтеся з тими організаціями, які захищають українську мову. Вам треба да, разом це нам. все якось вирішувати, да. а не в конфронтаціях. Я згодна, це ж ви підтримати. От разом брати і як домовлятися. Хай газета. Ми не газета. Можна я реабілітирую? Ми не газета. А газету ми випускаємо. А це один раз з українською мовою. Як діти пишуть, так ми і печатаємо. Рукуємо. Вони ж у нас не пишуть українською. Пишуть і перекладають в лівні, на українську мову, і ми печатаємо. Треба ж приватен на эти ценности, на эти теории. И это вот этот опыт, который они получают в таких молодёжных газетных изданиях, это все важно. И ну, тоже более глубокие ценности, более глубокие предметы, то, что вы не воспитываете. И то, что это выходит потом дальше, они берут это в своей жизни, о том, как они выбирают свою профессию, о том, как они потом относятся к средствам массовой информации. И если они в них приходят, то на что они больше обращают внимание и какие там новости будут освещать. А то есть у нас вот, если мы начинали развитие молодежной прессы какой-то длинный период времени назад, то сегодня уже те, кто, те, кто изначально были в этом движении, они сегодня уже работают в этих средствах массовой информации, они влияют на вот это информационное пространство. Благодаря тому, что они прошли вот эту вот школу в зданиях и учебных заведениях, когда они уже положили как начало основу своей работы и своей деятельности. Вот. И я хочу закончить нашу конкурсу на такую ноту, что все-таки ваш труд, неоценим, да. и он действительно важен, и то что это но ну, не всегда так оценивается и поощряется. Ну, как бы мы над этим работаем, и ну, что -то, спасибо, что, -то, что, -то, что -то вы нет, ездите. и да. вам да. спасибо, да.